Шаман – полностью чугунный камин. Его необычный и загадочный дизайн притягивает взор. Шаман легко впишется в интерьер помещения и станет доминантой, подчеркивающей индивидуальность стиль владельца. Номинальная мощность 14 кВт. Отличная характеристика для российских условий, где суровая снежная зима не редкость. Этой мощности достаточно для обогрева дома объемом до 300 кубических метров. Высота 1200 мм. Ширина по основанию 560 мм. Глубина 575 мм. Вес 160 кг. Диаметр дымохода 180 мм. Камера вертикальная, трапециевидной формы, благодаря чему камин органично впишется в помещение и в пристенном варианте, и в угловом. Стильный ограничитель дров предотвращает выпадение углей при открывании дверцы. Литая дверца с большим термостойким стеклом, высотой 565 мм, повторяет дизайн камина. Витиеватая ручка подчеркивает оригинальный стиль. Ее защелка на основе эксцентрика эргономична и удобна. За дверкой на фасаде расположена ручка управления системой «Чистое стекло», неизменный атрибут уважающего себя камина. Ручка регулировки подачи воздуха на горение расположена в нижней части камина. Современная система вторичного дожига обеспечивает экономный расход дров, высокую теплоотдачу и уменьшение выброса вредных веществ в атмосферу. Каждое полено будет работать на все 100. Вертикальная камера позволяет насладиться неповторимым узором панорамного, неограниченного сверху пламени. Система управления пламенем очень чутко реагирует на волю владельца. Камин с красивым огнем – это волшебная атмосфера уюта и комфорта дома. Шаман – полностью чугунный дизайнерский камин с вертикальным обзором высокого пламени. Шаман – повелитель огня.